добрый вечер, мы стартанули, все у нас хорошо, вроде бы. Ну, будем надеяться, что все будет хорошо. Пятница вечер, всем, кто нас смотрит, добрый вечер. Раз пятница, мы вернулись к пятничным разговорам в стриме. Оно так как-то живее получается. Ну, студия, пока посидишь, пока запишешь, потом пока выложишь, а тут все напрямую. Работает, да, тут все напрямую, да. Тут все напрямую. Если что-то не так сказали, то не так уже сказали. Все записано. Нет, ну вырезать, конечно, можно, но мы честные ребята. Ну зачем? Мы же честные люди, знаете, как бывает, такой сидишь, разговариваешь, раз, может, ляпнул, а потом, если ляпнул, извинился, сказал, о, ляпнул, не подумал или нелогично сказал. Это такая живая беседа, поэтому это же другой формат совершенно. Это же не научная конференция. Ну да, ляпнул, отляпнул и продолжим дальше. Так, те, кто нас смотрит, сразу говорю, не забываем, те, кто не подписался, подписываемся, кто уже подписался, уже может ставить лайк трансляции, может ставить дизлайк трансляции, может писать комментарии, может писать в чат вопросы. То есть все для вас и все для нас. Итак, мы с Ярославом Романчуком и разговаривать будем про экономику, как обычно. В прошлый раз мы затронули такую тему, как промышленная политика. Но тема обширная, поэтому мы, наверное, будем продолжать. Потому что вообще, в принципе, есть такие люди, прогрессисты, им все не имется, им хочется куда-то двигать полки направо, полки налево, этих в концлагерь, те лесы валить, те Беломор-канал строить, те там Днепрогэс, туда-сюда. Ну, сейчас, конечно, времена немножко другие, это все решается с помощью денег. Там, миллиард туда, 2 миллиарда туда, 3 туда. Если бы миллиард, то триллионами, посмотрите на зеленую экономику, они говорят. Триллион туда, триллион сюда. Это же хорошо, особенно когда не свое, это же приятно. Да, не свое, да. А если не хватает, то в компьютере на раз нолики набрал, все, деньги пошли. Да, и все откуда взялись, кто его знает? Ну, есть нолики в компьютере, значит, и деньги есть. Но вообще парадоксальная была ситуация. Например, у нас вот же вот на Украину посмотреть, промышленная политика, да, может быть. Есть такой совершенно замечательный вид деятельности. Вот такой есть сайт OnlyFans. Там люди выкладывают свои порнографические видео. О, боже. Гетманцев, Гетманцев доложил, что это очень хороший, полезный бизнес. Он платит, он вышел полностью из России, он полностью платит здесь налоги. Больше 600 тысяч долларов налогов только в прошлом году заплатил. А в это время полиция приходит и арестовывает всех украинцев, которые снимаются для OnlyFans. Уже есть судебные выроки, приговоры, и людей садят в тюрьму. То есть полностью разрушают экономику. Да, то, что творится на самом деле в плане взаимоотношений правоохранительных контрольных органов с бизнесом, это абсолютно скандальная вещь. И я думаю, что вот если бы правительство, президент, вот кто-то, кто принимает вообще решение, понимает, что такое альтернативные издержки и чем грозят экономике и вообще будущему страны вот такие наезды на бизнесу, какие могут быть не только многомиллиардные, но просто катастрофические последствия, поскольку выгнать предпринимательский капитал и человеческий капитал из страны, и потом можно ее закрывать. То есть на ключик закрыл, последний рубильником свет выключил, и все. Да? Вот. Поэтому как бы OnlyFans можно в качестве шутки приводить, но с другой стороны, люди тоже бизнесом занимались. Они там заработали $1600 за год, то есть таким образом $320 государство получило налогов. Но это же все как бы мелочь, а по-крупному идет по сплошной. Сейчас идет, если почитать, у меня вся лента Фейсбука, на тех наехали, на тех наехали, на тех наехали. У тех проверки, того посадили, там уже доходят до всех. Не дожидаясь 1 июля, когда они обещали возобновить проверки, еще до июля там чуть-чуть осталось, но они уже такое ощущение, что вал этот пошел. А что будет дальше? Ну, я так понимаю, что они вот просто настолько разозлят людей, которые там и фронту помогают, и теробороне помогают, и гуманитарку делают, что, тут совершенно разные сценарии могут быть на осень. Давайте... и тем не менее разговоры о том, что промышленная политика должна быть, нужно выделить там основные кластеры, направления, индустриальные какие-то там, чем мы будем заниматься. В кабинете сидит чиновник и говорит, вот тут надо нам развить что-нибудь.
Не, понимаете, одно дело чиновник. Да. Чиновник, он человек, не обремененный экономическими знаниями, науку он экономика не изучал, не знает. Тут у меня гораздо больше претензий к тем людям, которые там формально являются там профессорами, докторами экономики, которые там гордятся своими дипломами, MBA и так далее, и так далее. Потому что вот если взять там украинские институты экономического анализа, среди которых, ну, я говорю, там не государственная, а вот там, например, как это называется, Dragon Capital, потом есть Центр экономического анализа, потом есть там CSU, по-моему, это как это называется, типа какой-то там тоже, потом есть Киевская школа экономики. Вот, потому что вот они воспроизводят некие стандартные макроэкономические мейнстримные вещи, да, в том числе тот же Милованов активно принимает участие в разработке стратегии видения с точками промышленного роста. Это делает Институт будущего, у них то свои точки роста. И, грубо говоря, такое ощущение, что вот этот мейнстрим, они соревнуются в том, чьи точки роста будут лучше, точнее, просчитаннее, перспективнее. Да? То есть это все как бы вообще лженаучно изначально. Я бы хотел обратить внимание просто на то, с чего берется это заблуждение, да, о точках роста, о промышленной политике и к чему это все приводит. Потому что, как правило, когда люди говорят про это, они говорят, смотрите, успех Южной Кореи, успех Японии, успех Турции. Да? Мне это достало так, что я взял вот и проанализировал как раз эти три страны именно с контекста экономической политики, промышленной политики, что они делали, в каком макроэкономическом контексте, сколько делало государство. И натолкнуло меня опять-таки на это все панель вот в начале мая во Всемирном экономическом форуме в Давосе, вернее, это был такой форум роста, вот, и устойчивости, и там вот мы там частично об этом говорили, что там провели опрос, и даже страны Африки, Азии, там бедные, говорят, ни в коем случае не давайте, не делайте старую промышленную политику. То есть старая промышленная политика, вот это то, что предлагается в Украине, да, вот когда там назначается, там определяется по каким-то там с потолка какие-то сектора или сравнительные преимущества коммерческие, и вот их там наделяют всеми возможными благами для того, чтобы они давали нам экономический рост больше, чем, ну, по крайней мере, среднемировой. И вот когда Африка и Азия, и бедные страны, все и развитие говорят, нет, только не старая промышленная политика, то, что мы слышим в Украине, и, по сути дела, это изложено в плане Лугана, является как раз этой старой промышленной политикой, вот, и ничем больше. Ну, а новая промышленная политика, с их точки зрения, должна заключаться в том, что, и это вот как опять фишка того же ВЭФа, надо не только дать технологии, но даже пустить в капитал, стать партнером, да, то есть это новый вид требований бедных стран к развитым, что вы обнаглели богато, вы хотите, чтобы мы выполняли вашу зеленую повестку дня, чтобы выполняли ваши 17 параметров устойчивого развития, тогда бабки, делитесь. Не только давайте нам кредиты, потому что кредиты это как раз отягощение и потом загоняет нас в долговую ловушку, а вы дайте нам право участия в капитале, вот, в технологиях, дайте нам место в технологических цепочках, вот, в глобальных цепочках ценностей. Вот что такое, с их точки зрения, новая промышленная политика, и понятное дело, что глобальные там игроки, концерны уж точно не спешат размещать в неких африканских, азиатских, европейских даже далеко не всех странах какие-то чувствительные производства с высокой добавленной стоимостью, которые требуют очень высокого качества человеческого капитала, технологической подготовки и так далее, и так далее. Поэтому вот этот вот разговор идет ни о чем, обмен пожеланиями, обвинениями взаимными, но я бы хотел просто обратить внимание на теорию, то есть откуда рождается миф о том, что промышленная политика, то есть сознательное исправление структуры капитала решениями распорядителей, потребителей чужого является благом, да, то есть вот
Опять, откуда это взялось? Я думаю, что вот уместно вспомнить, что где-то в 20-30-х годах, когда вот было это событие, которое исказило полностью мозги и парализовало критическое мышление, Великая депрессия, люди подумали, что на самом деле вот надо бы как-то формулу валового национального продукта придумать, надо как-то придумать некие там инструменты инновационной борьбы с безработицей, с кризисами. И вот это пошло огосударствление. И вот это вот то, что потом вылилось в Economics, вот, оно было основано на целом ряде таких совершенно четких посылок, которые убивали экономическую науку. Первое. До вот этого события и до появления вот этой макроэкономики все понимали, что экономика – это процесс динамичный, постоянных изменений, и воспринимали некие гипотетические условные константы типа эквилибриума, типа точки равновесия, как чисто гипотетические. Кому в голову не приходила мысль делать экономическую политику ориентацией на какую-то точку там равновесия в будущем. Это просто бред был тотальный. Но потом пришли вот эти все математики, юристы и сказали, ну, блин, чего же? А так приятно. Совокупный спрос, совокупное предложение. Вот эта точка. Если не хватает тут пылу, жару, давайте добавим государственное потребление или государственных инвестиций, и будет нам счастье. Причем никто никогда эту самую точку не считал, но использование графиков вошло в моду и полностью забило суть экономических процессов. Второе, это очень важно, что опять вместо деятельности отдельного человека мы понимаем, что homo agens, действующий человек, начали одушевление как раз концепций и метафор. Сектор действует, страна торгует, предприятие, это ни о чем вообще, да? Но опять-таки, если ты там уравниваешь действующего человека со страной, с сектором, там, с чем-то еще, ну, так нормально, тебе вроде бы логика есть математическая, да? Это тоже там вторая ловушка, которая, опять-таки, стала фундаментом том промышленной политики. Третий важнейший теоретический посыл или там диверсия, которую совершили значит, сторонники, потом активные пропагандисты промышленной политики, это превращение государства в бога. То есть государство не ошибается, государство не имеет своих интересов, государство никогда не проваливается, государство – это честные, добропорядочные, мудрые, всезнающие люди. И это вот божество новое вылезло в разряд, как будто государство – это не те люди, которые, опять-таки, вот принимают решения в рамках своих интересов, своей мотивации, своей информации. Вот, но об этом вот в 30-х, 40-х годах уж точно никто не думал, и там ни Самуэльсон, ни Кейнс, и ни многие другие эти родоначальники вот этого убийства науки, экономика в целом. Потом, значит, был, опять-таки, после 29 года раскручен тезис, что частная собственность является тормозом развития. И если она тормоз, значит, нужно ее как бы так посадить на цепь, или ее статизировать, или нужно просто сделать ее социальной, общественной, чтобы она, сволочь, частная собственность, не была тормозом развития. А если она является тормозом развития, источником монополизма, значит, нужно, опять-таки, лучше общественные, вот, общенациональные, государственные проекты делать. Их делать проще, потому что они централизованнее, и сразу можно продать людям гигантизм, гигантство. Вот, пожалуйста, вам Азовсталь, вот, пожалуйста, вам какие-нибудь большие плотины, вот, пожалуйста, вам электростанции. То есть тогда в это время выбор вот такого рода точек роста был простой, да? То есть нету электричества, надо построить, нету железной дороги, надо построить, нету там металлургии, надо построить. Там у вас есть лес, пожалуйста, целлюлозный комбинат, стройте, будет там счастье. Все было предельно просто, там у кого-то там какие-то компетенции появились, машиностроения, давайте. То есть это вот такая сталинская индустриализация light только была, то есть light, потому что, ну, без там концентрационных лагерей, без ничего. Потом, значит, еще один тезис очень важный, который всегда мы обращаем внимание как сторонники австрийской экономической школы. Это полностью был забыт или забит, там, засунут под плинтус тезис о неопределенности будущего. Почему-то для нас с вами будущее неопределенное, и мы не знаем, как физические лица, как люди с какими-то деньгами, инвестиционными ресурсами, но когда собираются такие же люди, как мы, и цепляют на себя
значит, табличку правительства или Национальный банк или Министерство стратегического развития, вот они, на них спускается какой-то Дух Святой, очевидно, и они чакры открывают и говорят: все, мы знаем, давайте нам 10 миллиардов долларов, построим здесь там 5 заводов, кластеров по химическим каким-то товарам, и заживем мы бурно, долго и счастливо. И вот это вот опять-таки тезис, который видим и абсурдность, да, но тогда вот почему-то никто так адекватно не отреагировал на него. Механизм прибыль-убытки. Опять, если мы с вами ошиблись, то мы терпим банкротство, либо мы продаем свои активы, мы закрываем бизнес, и это считалось нормальным, потому что, ну да, далеко не каждый бизнес-проект является, значит, прибыльным, далеко не каждый проект приносит прибыль, значит, какой-то перспективный, и тут этот метод проб и ошибок, который совершает человек в процессе экономической деятельности, это естественное состояние. Не тут-то было. Тут опять-таки чиновники сказали, что есть стратегически важные национальные, слишком большие, чтобы банкротиться проекты, и мы будем поддерживать их до той поры, покуда они не выйдут на какую-то там траекторию устойчивого развития. Когда эта траектория наступит, какие количественные параметры они не говорили, но опять-таки людей что подкупило, что есть какие-то мудрые люди, вот доктора, вот профессора, вот большие богатые люди, вот президенты, премьеры, министры, с ними приезжают, советуются Всемирный банк, ООН, МВФ и другие организации, все в больших костюмах, дорогих машинах, но они же не могут ошибаться. Они же, значит, что-то знают того, что мы знаем. И вот люди тогда, собственно, большинство людей тогда жило в деревнях, сельское хозяйство было, понятное дело. И, понятно, знаете, это вот представить себе, вот как где-нибудь там в начале первого тысячелетия, да, как люди входили в какой-нибудь дорогой храм и падали ниц, потому что это божество. То же самое вот было, когда там в нашу страну, например, там приезжало, там, где 80% людей работало на селе, приезжают такие богатые дяди на машинах с сигарами, с портмоне, там, и говорят: так, мы сделаем вам Днепрогэс, мы сделаем вам металлургию, мы сделаем вам то и сё. И это воспринималось, ну, как, знаете, как аборигены, которые встретили конкистадоров и получали от них вот эту какие-то божественные, как Моисей там вот принес записи, тут только были более подробные инструкции о том, какую промышленность развивать и где. Вот, естественно, потом было искажение цен, потому что цены далеко не все должны быть свободными, а отдельные цены должны быть регулируемые для того, чтобы помогать как раз этим самым точкам роста. Деньги, опять-таки, слишком важный, ценный инструмент для того, чтобы отдавать его, оставлять в частном секторе, на золотом стандарте, поэтому деньги нужно было срочно национализировать и установить монополию Национального банка. И вот заметьте, где-то вот как раз после Великой депрессии, там был какой-то еще привязка, тоже грязный золотой стандарт, но это было, понятное дело, не то, что было классикой, и опять этим воспользовались сторонники промышленной политики активно и сказали: ну все, вот если мы доказали, вам показали, вот причем формулу тебе нарисуют какую угодно, там линии построят какие угодно, и там в точке через 15 лет твой валовый национальный продукт и валовый национальный продукт на душу населения будет там в 5 раз выше, чем сегодня. И это все-таки, знаете, вот это вот, как в религии, это вера в прекрасную жизнь в загробном мире, да, то же самое сторонники промышленной политики продавали вот эту веру в светлое будущее, надо только потерпеть, надо дать деньги вот через налоги или через кредиты вот этим предприятиям, в конце концов они сделают нужно. Люди не думали особо, потому что опять-таки и промышленная политика, и вот такой особый подход распределителя чужого был основан на том, что люди это безграмотные, люди там не понимают экономики, у людей нет недостаточно времени для того, чтобы думать там про какие-то свои будущие проекты, поэтому давайте мы заодно национализируем образование, здравоохранение, пенсионное обеспечение и избавим вас, дорогие друзья, от забот о вашей старости, о вашем здоровье, о ваших знаниях, о ваших детях. И человек такой думает: ну нифига себе, я заслужил такое счастье жить в такой промышленной политике. Вот, и все отныне, вот, все это, значит,
приобрело целый ряд очень значит, конкретных инструментов, которые были узаконены в концепциях, значит, в кредитных договорах, и просто 5 главных как бы видов инструментов, которые используются в рамках промышленной политики. Это первая монетарная политика, понятное дело, это процентные ставки, доступ к кредиту, валютное регулирование, кому-то дать, кому-то не давать, это все мы прекрасно понимаем, знаем. Второе – это меры фискальной политики, то есть это дотации, субсидии, особо налоговые режимы, вот, которые там опять кого-то нулевая ставка, кому-то там 30%, все это до сих пор активно используется. Регуляторная политика, тут, понятное дело, режим лицензий, разрешений, доступа к каким-то ресурсам, таможенный режим, госзаказ, цены, вот, освобождение от пошлин, кому-то запретительные пошлины, опять-таки принуждение, покупайте там украинское, немецкое, американское, там южнокорейское и так далее, и так далее. Все это вот именно в этом режиме. Ресурсная инфраструктурная политика. Кому-то, например, частный сектор хочет это сделать, но нету электричества, воды, там газа, ничего, говорит, это твои проблемы. Но особым предприятиям все это делать за счет денег бюджета, за счет кредитов. Вот. Ну и понятное дело, когда там стоимость там, сотни миллионов долларов, ну кто же это может потянуть? И тут опять-таки государство говорит, ну мы это сделаем, вот, пожалуйста, присоединяйтесь, сделайте. Вот. И эти особые там предприятия потом считали это как будто, ну, подарок. Спасибо большое. И в своих бизнес-планах, безусловно, вот эти издержки, необходимость покрывать затраты не отражали. Кадровая политика, опять доступ к человеческому капиталу, вузы готовили специально специалистов под это, то есть все то, что связано было с подготовкой кадров, взяло на себя государство. И вроде бы вот эти вот и набор этих 5 инструментов, он, понятное дело, там был значит, в разных странах по-разному, но просто для того, чтобы характеризовать вот опять-таки там 3 совершенно яркие конкретных кейса, вот кейс первый, Япония, да, Япония была как раз той страной, которая вот интерпретируется сторонниками интервенционизма как безусловный успех промышленной политики, но конкретные данные по бюджетной политике, по промышленной политике, по экспорту убедительно, однозначно говорят, что никакого, то есть то, что делало государство в рамках там 1-2% ВВП, никогда не выстреливало, не входило в лидеры, более того, было провальным. Вот. Есть такая замечательная книжка «Маэстро Бума. Уроки Японии». И вот характеристика одного из ученых, который внимательно изучал это самое экономическое чудо. Если не считать устранение многочисленных препятствий для предпринимательства, то правительство оставалось второстепенным, а во многом несостоятельным действующим лицом. Оно направляло средства на развитие тех или иных крупных проектов, но практически всегда приносило только убытки. Престижные отрасли, тяжелой промышленности, Украина тоже, пользуясь поддержкой государства, никогда не вносила столь же ощутимый вклад в развитие экономики, как такие скромные отрасли, как текстильная промышленность, которые в большинстве своем не имели правительственной поддержки. То есть, опять, друзья, вторая промышленная революция, да, технологии предельно простые. Станки, оборудование, автомобилестроение, то есть это разброс того, куда можно было вкладывать деньги. Там угольная промышленность, добыча угля, у тебя есть нефть, тебе дают на нефть, у тебя есть там какие-нибудь там, не знаю, известняк тебе дают на цемент, все предельно просто и понятно, да? И тогда, подчеркиваю, в Японии, которая тратила 10-12% ВВП, и будучи в рамках большого гигантского министерства МИТИ, это индустриально-промышленное развитие, не угадала никакие точки роста, они были полностью провальными. Тотально провальными. Друзья, японцы в другом технологическом укладе, в простой экономике не сделали. Давайте сделаем, очистим мозг от убеждения, что промышленная политика сделала японское экономическое чудо. Более того, когда японцы подошли к логическому
как бы такому этапу того, что нужно все-таки заканчивать вот с таким просто печатанием, там, штамповкой товаров, а нужно было бы уже какие-то структурные институциональные изменения сделать. Мы помним 90-е годы, когда они пытались все сохранить, как было. И вот опять-таки, начиная с 90-х годов, Япония реализовала 9 комплексных программ стимулирования экономики на общую сумму под 900 миллиардов долларов, тех долларов, да, несмотря на различия по форме и размаху, все они содержали 3 одинаковых признака. Государственные расходы, государственный долг, помощь действующим компаниям и дефляция цен. Только усугубляя значит, ситуацию, правительство повышало налоги, увеличивало госрасходы, но так и не запустило мотор экономического роста. Если вы посмотрите внимательно, то ВВП Японии в середине 90-х было больше, чем ВВП номинальное в долларах в 2022 году. Тотальный провал, опять-таки, Япония, rule of law, демократия, политические процессы, судебная власть. Там, понятное дело, коррупция была на порядок меньше, чем в Украине. И там тоже провал. Вот. И тут, ну, я не знаю, там, если там, опять-таки, вот Гарвардский значит, институт развития сделал вывод относительно того, что значит, 10 стратегических секторов, которые выделяли МИТИ, не стали драйверами экономики, а стали драйверами те предприятия, которые работали без государственной поддержки в режиме открытой глобальной конкуренции. Чудо японское состоялось в режиме там, 30 лет, при среднегодовой значит, уровне государственных значит, расходов 15-18% ВВП. Что соответствует оптимальной точке значит, максимального экономического роста в долгосрочной перспективе. Это точка 18-19% значит, ВВП, но это было где-то исследование 80-х годов. То есть, опять-таки, смотрите, да, то есть японцы, того там не знаю, но слава богу, что они не выделяли там какие-то большие деньги, а вот когда люди там, которые любят социализм и эту промышленную политику, смотрели на Японию, они думали, да, как классно, вот есть большое министерство, чиновники сидят, раздувают щеки, это они виноваты, это они как бы все сделали. На самом деле просто ничего они не сделали, и вот последние 30 с чем-то лет доказывают или показывают, как не надо делать ошибки, исправлять ошибки и ликвидировать институциональные тупики. Смотрите, в 80-м году, значит, взять ВВП Японии почти 40% ВВП США, ВВП на душу населения 77% американского. По итогам 2022 года ВВП Японии 16,6%, то есть было 30, почти 40, стало 16,7%. А ВВП на душу населения было 77, стало 44. То есть японцы, вовремя не сориентировавшись, а увеличив госрасходы, выросли госрасходы до 44% ВВП, госдолг 261% ВВП, нарвались на проблемы как раз большого государства Левиафана. Если мы в Украине начнем такую же политику, которую проводили японцы, я не считаю там вот это вот 60-70-е по там МИТИ, а вот именно эти выделения там 10-12 стратегических приоритетов, то мы будем впереди Японии по одному совершенно очевидному показателю, по количеству откатов, взяток и ошибок, которые будут совершаться в Украине, поскольку сегодня технологические уклады, технологии совершенно другие, уровень конкуренции совершенно другой, и любые такого рода, значит, проекты, они обречены на провал. Тоже такой же случай с Южной Кореей. Опять-таки очень интересно сравнительные вот цифры, да, потому что Южная Корея, когда вот 80-й год, только трудно себе представить, 40 лет назад ВВП Южной Кореи был 65,5 миллиардов долларов. 65,5 миллиардов долларов – это сегодня в Украине 159, да, то есть, а то Южная Корея. Это было всего лишь 1715 долларов на душу населения, да, то есть это было, ну, мизер, да. 90-й год,
уже 283,4 или 6600, это уже больше, чем в Украине сегодня. 90-й год, это 30 лет назад. И 22 год Южная Корея заканчивает с показателем приблизительно 1,7 триллионов долларов или 32 250 долларов на душу населения. То есть за 32 года рост странового ВВП в 6 раз. Как вы думаете, последний 22 год, это после того, как они увеличили госрасходы на COVID, я надеюсь, что они все-таки избавятся от них, не превысил 28% ВВП. Не превысил. Госдолг 54,3%, что даже не до 60% не дотягивает, и это достаточно хорошо. И опять-таки, смотрите, Япония, которая в последние 30 лет делала ставку на государство, а Южная Корея сделала ставку, безусловно, на частный рынок, на открытость, и размер госрасходов при вот этих темпах роста, опять-таки, был 15-18% ВВП. Так вот, Япония, значит, смотрим, 80-й год, ВВП на душу населения Японии был 18% от японского, в 22 году почти догнал уровень ВВП на душу населения японский, да, и в 23 году может состояться историческое событие, которое, например, если бы сказали кому-то в 80-м году, что Южная Корея обгонит Японию по ВВП на душу населения, это было бы абсолютно немыслимо. Вот представьте, чтобы, например, вот мы сегодня там запускаем свободно-рыночные реформы в Украине, делаем радикальную реформу, снижаем размер государства, проводим налоговую реформу, вводим мультивалютность, легализуем золотой стандарт, дерегуляция, открываем границы, то есть делаем все, что, собственно, мы уже написали и предлагаем, да, и через 30 лет, да, мы будем на уровне Японии сегодняшней. Это абсолютный факт. То есть мы обгоним страны Европейского Союза. Большинство, я понимаю, мы там до Германии, может, не долетим, да, но то, что мы обгоним страны Центрально-Восточной Европы в нынешней их конфигурации, в этом нет никаких сомнений. И когда люди кто-то говорят, невозможно, вот, пожалуйста, конкретный кейс того, как Южная Корея сделала это. Япония это делала там 60-е, 70-е годы. Если бы в 80-е годы они не пошли по пути сохранения вот своей этой модели, этой кейрецу, своей зайбацу, они бы тоже сделали успех и тоже бы перезагрузились и, наверное, бы не допустили такого стремительного взлета Тайваня, Южной Кореи, которая эти рынки отбили, как и, собственно, и Китай. Но японцы совершили и до сих пор, ну, понятное дело, экономика по-прежнему там она достаточно богата, там около 4 триллионов, даже больше, но это уже не страна, которая бросает вызов стране номер один. Вот. И тут, опять-таки, то, что многие чиновники украинские предлагают, то, что предлагается в рамках, там, опять-таки, вот это вот финансово-промышленных групп, это, по сути дела, создать украинские чеболи или, там, или керецу. Да? И опять стоит напомнить, чем закончился вот этот южнокорейский эксперимент, когда деньги давали под чеболи, когда их кормили, когда они ни в чем не отказывали себе. И многие люди думают, что на самом деле это и был драйвером экономики. И вот смотрите, конечно же, когда тебе дают гигантское количество кэша, когда ты, собственно, с нуля практически растешь, с нуля стартуешь, ты не можешь не расти, потому что деньги приходят. Вот представляете, в Украину зайдет там 200 миллиардов долларов, естественно, наш ВВП будет расти, потому что, ну, так построен этот индикатор. Неважно, куда деньги идут, там, в госсектор, в строительство, еще куда-нибудь, ВВП обязан расти. Но если это рост не рыночный, а рост всего лишь вот такой государственный, да, то случится то же самое, что с чеболями, да. Значит, количество, практически большая половина чеболей было закредитовано, значит, половина, 15 чеболей обанкротилась, долги, заметьте, по отношению к капиталу LG 260%, Hyundai 230%, SK 220%, Samsung 200%. Доходы 25 промышленных компаний не позволяли обслуживать кредиты. То есть
Когда мы говорим про издержки вот этого пути, мы видим, что на каком-то определенном этапе происходит гигантское накопление тех кредитов и долгов, которые потом нужно отдавать. Идет банкротство либо страновое, либо банкротство корпоративное. А что еще хуже, если включается денежный печатный станок или увеличивается налоговая нагрузка, страна погружается, собственно, в стадию стагнации, рецессии. Так, собственно, было с многими африканскими странами, которые, опять-таки, решили, что это вот такой простой путь догоняющего развития, который можно, собственно, пройти. И вот опять для того, чтобы показать, насколько цепкими, ядовитыми и неумирающими являются, значит, советы, в том числе американских международных организаций, хочу привести, значит, рекомендацию Клайда Престона, вице-президента Института экономической стратегии США, который вот тогда очень является одним из таких больших любителей пассионарных, поддерживающих экономику развития. Ключевая задача любой экономики – создать отрасли, производящие технологически сложную продукцию с высокой эластичностью по доходу, вот, и отличающиеся быстрыми темпами роста. Например, производство видеомагнитофонов. Тогда без государственного вмешательства эту задачу решить невозможно, говорит ученый американской Института экономической стратегии. И вот этими мозгами, да, забито агентство развития, забиты Госдепартамент США, те, значит, органы, которые работают с развивающимися странами, в данной ситуации в том числе Украине, и когда они приходят к нам, для них это понятно. У нас есть большие партнеры, то есть правительство, а также большие корпорации, большой бизнес, который указывает правительство. Да, и говорит, ну что там, у нас там, что такое за проект 20-30 миллионов долларов? Это же мало, давайте 200 миллионов долларов, давайте миллиард возьмем. Взять 10-20 проектов по 10 миллиардов, им галочки, им централизация освоения ресурсов, а то, что происходит в стране в это время, их абсолютно не интересует. И вот такого рода значит, чиновники, они, безусловно, значит, являются проклятием нашей страны, и вот когда они приезжают, опять-таки, в дорогих костюмах, на дорогих машинах, особенно под прикрытием каких-нибудь таких крутых консалтинговых мировых организаций, они легко находят дорогу к министерствам экономики, министерствам стратегических отраслей, министерствам там чего угодно, инфраструктуры, потому что они очень друг друга легко находят, да, вот, поэтому пример вот Южной Кореи и Японии как раз доказывает, что те инструменты, которые были прописаны в классической промышленной политике, не являются авторами или не привели к экономическому чуду с точностью да наоборот. И просто одно замечание по экономике США. Потому что вот недавно, опять-таки, я тоже написал об этом отдельный материал в институте Питерсона, который тоже мейнстримный, был опубликован интересный доклад по итогам промышленной политики США в период 1960-2018 или 2019, то есть 50 лет. Результат такой же. То есть они очень подробно описали DARPA эту, и энергетику, и все технологии. То есть, грубо говоря, можно суммировать это так. Лучше бы этого не делали. То есть в Америке, опять, друзья, подчеркиваю, где есть аналитика, где есть маркетинг, где есть просчеты, где есть банки, где есть разве финансовый рынок. То есть то, чего нету в Украине, и американцы почему-то тоже не угадали. Японцы не угадали, южнокорейцы не угадали. Мы, представители австрийской школы экономики, говорят, что процесс угадалки под видом промышленная политика лженаучный. Он является мантрой, которую придумали распорядители и потребители чужого для того, чтобы обеспечивать свое безбедное существование с минимальными или нулевыми рисками для себя. Но вот эта вот мечта о благе, о том, что страна будет быстро развиваться, что она будет там топить за все хорошее, и догоним мы и Польшу, и Италию, и Южную Корею, она не дает покоя никому.
Вот. И поэтому сегодня вот можно приводить всегда выборы, там, значит, аргументы теоретического уровня, о которых я говорил, можно исторические аргументы приводить. И в конце концов всегда можно сделать для нас такой вывод. Друзья, вот если вы думаете, что любому составу правительства Украины, любому составу Верховной Рады Украины дать в руки 45% ВВП или 50% ВВП денег каждый год, плюс еще там 30 миллиардов долларов кредитов. Вы точно считаете, или на каком основании вы считаете, что эти люди сделают экономическое чудо? Вот на каком основании? Человеческий капитал, экономический расчет, просчитанные бизнес-планы, технологические ноу-хау. Что? И вот выкиньте, пожалуйста, из головы вот эту мысль, да, что есть какая-то магическая, не знаю, аналитика Института будущего, Института прошлого, Слуги народа, еще там какой-нибудь Blackwater или BlackRock, которые придут и назначат 15 секторов промышленности или 15 предприятий и золотят Украину через там, 5-10 лет. Вот это просто мантра, вот, это как верить в QAnon, да, то есть в то, что нами управляют какие-то там космические пришельцы, вот, или ведьмы, или еще что-нибудь. Это вот для меня это все вера одного поля, да, которая абсолютно лженаучна, ничего не имеет под собой никакого основания. И опять-таки я замечаю, что те люди, которые даже считают себя либералами, и которые страстно хотят для Украины такого пути, я очень настойчиво призываю, ну, если сложно изучать или сегодня как-то поднимать уровень экономической теории, то, пожалуйста, хотя бы обратите внимание на экономическую историю, на те как раз страны, на которые вы ссылаетесь, и вы действительно придете вот к тем выводам, которые я сегодня озвучил. Ну, вот для меня, на самом деле, удивительная вещь следующая. Я на днях буквально общался с американцами, которые демократы до мозга костей, любители Нью-Йорк Таймс, Нью-Йоркера, там, поддерживающие Байдена. И вот они говорят, ну да, Байден там, у него много минусов, но для Америки он сделал хорошее. Спрашиваю, а что же хорошего? Да, да. Оказывается, приняли закон, по которому теперь в Америке будут строить дороги. Но они будут все зеленые, экологически чистые, на новых технологиях. И это позволит, минуточку, это позволит привлечь к работе кучу людей, которым не нужно получать образование выше. То есть они после школы смогут идти и получать свою зарплату. То есть не работать, а там по 4 часа в день они будут приходить на стройку каких-то высокотехнологичных дорог. И это будет очень хорошо. И вот это такое... Для меня это страшно, когда я вижу в Америке вот эту левизну, которая объясняет, что это же госплан, это Советский Союз, это не работает, это же уже было, ну зачем вам это? Ну вот они как-то уверены, что нет, вот теперь это точно сработает. Вот, и это страшно. То есть, не знаю, для меня Дмитро, это очень удивительно. Дмитро, сколько раз я вообще спорил с социалистами разных народов, возрастов относительно того, что в Советском Союзе не было социализма, что это был не тот социализм, что на самом деле ты ничего не понимаешь, что когда я спрашивал, вы вообще про теорию экономического расчета слышали? Нет. Вы вообще теорию бизнес-циклов слышали? Нет. Вы теорию ценностей слышали? Нет. Но ты не понимаешь, мы другие, мы не те большевики, мы честные люди, мы обязательно, у нас получится, только нам нужно опять-таки дать в руки половину экономики, если по ВВП или там просто национализировать активы, все получится. Социализация американской политики, безусловно, произошла через то есть десятилетия социализации образования, школы, университеты. Вы же знаете, да, что там 95% профессоров университетов американских голосуют за демократов. То есть они совершенно четко антипредпринимательские, антирыночные. Они за то, чтобы там вот это вот устойчивое развитие, прогрессивизм, прогрессия было практически везде. И опять вот их знания про мир, да, они ограничены вот CNN, USA Today, там какими-то там такими вот простенькими вещами, они особо-то не заморачиваются. Я бы просто вот здесь говорил, вот известная книжка «Предательство интеллектуалов», да, которые должны были вот эти смыслы доносить до американцев. Друзья, вот если вы приезжаете и учите, и говорите, нам нужно сделать так,
а в конце концов вы льете на мельницу, на воду местных олигархов, местных синдикатов, кланов, то потом какое отношение к американцам самим? Вы что, специально, вот я сколько раз слышал, специально приехали, навязали нам эту политику, они знали, что это только породит олигархат, будет, значит, страна скатываться к авторитаризму, но им важно ликвидировать конкурента насаждением неработающей модели. Вот что они говорят. А многие американцы, они не потому вот это делают, да, потому что вот есть там в МВФ, написали там какую-то записку, как работать с развивающимися странами там 50 лет назад. И он долбит эту 50-летнюю записку, да, что было написано, уже 1000 раз опровергнуто, но он все равно продолжает долбить. Я когда анализирую постоянно каждый год доклады Европейского банка реконструкции и развития, это Transition Report, и когда я увидел ссылку на этого, на опять-таки на Домара, модели Домара, этого опять-таки увеличение капиталоемкости через вот эти программы развития, это 2020 год, ребята, вы вообще там, вот, у вас вообще есть какое-то представление о том, что ваши теоретические знания после университета нужно периодически как бы перезагружать, пересматривать в контексте экономической истории, тех результатов, которые вы получаете. Вот сегодня на наших глазах есть пример. Аргентина, да, тотальный коллапс. Ну, просто тотальный. Там сколько? 18 программ МВФ. Шри-Ланка, тотальный коллапс. Тунис, тотальный коллапс. Турция. Вот мы сегодня, может, отдельно, я считаю, это можно поговорить, потому что это кейс такой очень хороший для Украины, и многие опять в Украине хотят, как в Турции, а Турция как раз показывает и доказывает на своей истории, что она росла не в тот момент, развивалась бурно, когда там было централизованное планирование, когда были эти финансово-промышленные группы, когда была дикая инфляция, а за счет того, что она сделала эти зоны, в которых, как в Китае, был практически свободный рынок, и налоговая нагрузка не превышала 10%. Вот что стало драйвером, значит, Турции. И когда, опять-таки, они стали членом Таможенного союза в 1995 году, единый рынок, значит, особый режим, там, доступ к кредитным ресурсам за счет этих вот международных каналов, низконалоговая нагрузка, и пошло-поехало. То есть логика простая. Как только вы хотите обеспечить высокие, устойчивые темпы экономического роста, уберите государство. Все, и тогда будет все нормально. И в Грузии, говорю, и в Грузии тоже там, в Турции сформировался мощный класс предпринимателей, которые вот как раз во второй половине 90-х, в 2000-х, опять-таки до момента, когда начала опять-таки влезать политика, вот и обеспечили этот гигантский скачок. И Турция, да, она была там я взял, проанализировал там с 50-го года, опять элементы были и сталинского централизованного планирования, и ручного регулирования, и национализации, чего только не испробовали, да, но когда вот самые большие и самые очевидные преимущества значит, турецкого развития были как раз в те недолгие промежутки времени, там где-то лет 15-20, когда драйверами были как раз вот предприниматели, которым дали резервации и сказали, давайте. И вот они дали. Ну почему тогда всю страну не сделать? И опять-таки у нас тут говорят, ну, может быть, после войны есть шансы там 20, 30, там 50 промышленных парков, зон, кластеров сделаем, и будет там счастье, как в Турции. Ребята, но в Турции сейчас мы видим, что вот каждый 10, не проходит 10 лет, как Турция нарывается на свои же грабли, на фискальную разбалансированность, на безумную инфляцию, на отток капитала. Если мы посмотрим на количество денег, которое привела Турция в виде прямых иностранных инвестиций, то то есть если взять на душу населения, то и Турция, и мы примерно на одном уровне, там 1400 где-то долларов на душу населения по итогам 2021 года. То есть все, что было в Турции, это за счет того, что да, зашли особые транснациональные корпорации глобальной цепочки ценностей, зашли они с тем элементом производства, где низкая добавленная стоимость, но есть оборот и капитал, и это все видно в экспорте, это все видно в цифрах там, значит, валовых, но до 10,5 тысяч долларов на душу населения ты дотянешь, но сделать качественный скачок от 10,5 до 20
да, невозможно в таком режиме. Потому что, опять-таки, то, что мы видим эти цифры, я уверен, что эти цифры нарисованные, потому что когда в стране инфляция там 80%, а в 2022 году официальная инфляция в Турции там 72,5%, то идет искажение статистики, и ты точно не посчитаешь. Я уверен, что турецкие чиновники тоже держат нос по ветру, имея авторитарного Эрдогана. Поэтому, друзья, ну зачем? Ну вот если у Турции опять-таки под боком больше там и дисциплины, и больше какой-то централизации, ну не идет такое развитие. Тем более, ну что, мы будем с турками соревноваться по тому, кто быстрее будет отверточную сборку делать? Или там какие-то ткани делать? Или что мы будем хеджировать? Да? То есть опять вот ручное управление, сделали эти промышленные зоны, там 200 штук их сделали. Но это ж так не работает. Ну даже ты сделаешь лоскутное одеяло в Украине. Ну такая логика где? Давай сделаем всю страну такую. Пусть сами украинцы выбирают, что, с кем интегрироваться, как интегрироваться. Это не, опять, не останавливает и не, там, не блокирует там, большие, например, там, сделать дороги. Ну, сделайте платную дорогу там консорциум, чтобы люди понимали, сколько стоит квадратный километр этой дороги, сколько будет стоить и так далее, и так далее. Сделайте нормально полноценный рынок энергетики, сделайте полноценный рынок железнодорожных перевозок, так, чтобы было понятно, что не Укрзалезница имеет и владеет и колеей, и составами, и инфраструктурой, и всем. Это должно быть то, что в Турции сделали. Они сделали реформу авиасообщения, они сделали реформу железной дороги и получили хорошие результаты. Плюс еще в концессию сдали порты свои, которые стали конкурентными. И, пожалуйста, где частная инициатива, частная мотивация, вперед, прогресс есть. Где только чиновники начинают что-то там капать на мозги и использовать чужие деньги, там рождаются долги. Поэтому, друзья, это тоже один из тех примеров, на которых нужно учиться. Они говорят, вот, Турция, сделаем как в Турции. Тут чиновнику, когда говоришь, сделаем как в Турции, он видит Эрдогана, авторитарного парня, он видит там чиновников, которые там распоряжаются деньгами. И причем даже в Турции, если взять общую налоговую нагрузку, она самая низкая в странах ОЭСР, 24%. 24%. Турция, да, вот, но если взять зоны свободно, там вообще, это говорю, там уровень как раз Тайваня и уровень китайских промышленных зон в период развития. Поэтому здесь нужно просто учиться и сделать для нас самое оптимальное решение. Ну, можно посмотреть и на Беларусь, на нашу любимую, где тоже были и экономические зоны, и тоталитарное правление, и ничего не получилось. Не могло получиться. Можно посмотреть на Россию с его Сколково, которая типа должна была формально выполнять какие-то там научно-технический прогресс, там еще что-то делать, а на самом деле должна была просто легализировать воровство технологий Запада. Но Запад не дал эти технологии, поэтому они там и скуксились. То же самое Роснано, то же самое Чубайсовская. Я сделаю там просто шедеврально, мы прорвем всем и там, и там. Деньги распилили, 5 миллиардов долларов долгов, 0. То есть авторитарная система, в которой все заточено под что-то одно, вот, она не работает, потому что, опять, мы не можем нагнуть, обмануть законы экономики, которые предполагают, опять-таки, то, что будущее неопределенно, человек принимает решения в рамках своих интересов информационного поля. А если чиновнику дать на освоение там миллиарды долларов, ну, он освоит для тебя. Вот в Беларуси были там Светлогорский ЦКК, целлюлозно-картонный комбинат, потом были цементные предприятия, потом были энергетические концерны, потом была БелАЭС, потом было все, чего только не попробовали, да, все с теорией развития. Тотальный провал. Ничего не заработало. То есть это все вал, потом эти предприятия, получающие деньги, они просят больше дотаций, и получается, чем больше проектов развития, чем больше в будущем тех иждивенцев и спиногрызов, которые пьют кровь налогоплательщиков. Поэтому, если вспоминать Южную Корею, то, что мы начали с Южной Кореи, там же эксперименты шли, вот как война закончилась, и была идея построить витрину, так, чтобы так люди вначале бежали в Северную Корею, потому что ничего не получалось. Там вливалась куча американских денег, там азиатских денег, и все равно ничего не работало до 80-х годов, пока не начался свободный рынок. Да, абсолютно верно.
И только когда поняли, что все, ничего не получается, отпускаем всех, пусть все работают как хотят, оно как-то заработало. Причем Южная Корея все-таки это не показатель, потому что там клановая система, и, собственно, там 3 семьи, которые держат всю экономику. Да, но даже они, вот эти семьи, да, я говорю, друзья, ну хорошо, даже они деньги получали. Но они же вот в период расцвета, у них 15% ВВП было госрасходы. Ну тогда, если опять-таки, если говорить про успехи, посмотрите, Тайвань. Тайвань был вот рядышком тоже развивался, демократия, пожалуйста, там госрасходы до 15% ВВП, экономическая свобода. И где сегодня Тайвань? Он гораздо серьезнее, гораздо лучше развивается. Вот поэтому, если даже по этим правилам, или Турция, да, вот она там все больше хотела там в ручном управлении, эти вот финансово-промышленные группы. Ну и что? Они же все равно проигрывали тем странам, в которых было гораздо больше свободного рынка. И опять подчеркиваю, что когда ты просто копируешь и делаешь, ты можешь какое-то время это там попал в какую-то товарную нишу, ну нормально. Но потом, чтобы выйти на другой уровень, тебе нужно пахать, и вот именно креативность и драйв, смекалка предпринимателя является единственным источником вот такого прорыва. И опять-таки из всех стран мира, там вот единственная, по-моему, Южная Корея, которая перешла в разряд новой промышленной страны, опять-таки не за счет там этих чеболей, а вот за счет, собственно, тех механизмов, которые были. Потому что те же чеболи, тот же Samsung, LG, они работают по правилам международного конкуренции. Если только бы он закрылся, вот, ну тогда я думаю, что совершенно другой результат был. Да, у нас есть вопросы. Перейдем так к вот этому вопросу. Тут такой есть интересный вопрос. Вопрос. Когда появились первые государственные предприятия? Или когда началась эра госпредприятий? Ну, наверное, это не касается Советского Союза, потому что тогда было все... Ну, я думаю, что вот если такой расцвет спроса на госпредприятия после Второй мировой войны, это Великобритания, Франция, страны-победители, которые думали, что это как раз вот опять, знаете, когда у вас в руках есть магическая формула, это вот шаманство экономической науки, да, приходите, говорят, 4 компонента. Если animal spirit рынка не позволяет делать инвестиции в потребление, значит, нужно, чтобы государство вступило в игру и сделало это. Но если государство не хочет вступить через, собственно, потоки, тогда пусть через активы. Вот и угольная промышленность, энергетика, дорожное строительство, вот это вот, я думаю, 50-60-е годы, вот когда немцы, к счастью, вот этого не делали в гораздо меньшей степени, поэтому было немецкое чудо. А вот Франция, Италия, особенно Великобритания, они злоупотребляли этим, собственно, что и привело к конце 70-х годов к вот революции Маргарет Тэтчер. Вот. Ну а спрос, вот, понимаете, вот в развитых, развивающихся странах спрос на вот эти государственные проекты, государственные предприятия, он был практически всю вторую половину 20 века. И Турция была, там и все, и банки, и промышленные, финансово-промышленные группы. Они смотрели на форму Японии и Южной Кореи, чеболи. И там Африка и Южная Америка, они это все пытались имитировать. Вот. Ну и, понятное дело, получали то, что, наверное, имеем и мы в Украине. То есть это финансово-промышленная группа, олигархат. Там, понятно, не 3 семьи, но там 23 семьи, и может гораздо меньше тех семей, которые управляли там не только ресурсными, но и политическими процессами. И еще есть вопрос из Беларуси, что раньше была газпромовская труба, а сейчас транзита практически нет. Кто его заместил? Газпром, Трансгаз, Беларусь. Значит, тут газ-то только был не таким уж большим источником там, дохода, транзита. Да? Там на транзите 200-300 миллионов мы получали, но самый главный доход или там разница в ценах была на том, сколько мы получаем, какую цену на газ мы получаем, в отличие от цены, которую получает там же Германия или та же Польша. А потом то же самое по нефти, нефтепродуктам. И вот в 2022 году так называемый энергетический грант составил около 12% белорусского ВВП. Это очень серьезная цифра, потому что она была, когда вот тут были какие-то терки между Кремлем и Лукашенко, цифра падала до 5%. А вот когда война началась, первый год войны, опять-таки Лукашенко получил вот эту беспрецедентную поддержку. Здесь бизнес Лукашенко вместе с энергетическими баронами России заключается в том числе на
возврате, на вытягивание НДС из российского бюджета. Вот, там великолепная схема работает. А также вот в 2022 году на транзите, например, через порты России белорусских удобрений, потому что мы не можем продавать через балтийские порты. Вот, поэтому там 6 где-то миллионов тонн удобрений было оттуда, в общем-то, все направлено. Это тоже хороший источник заработка. Так что тут газ временно как бы не является таким источником дохода, как другие источники. Но тут имелось в виду, я не прочитал первую часть, просто вопрос был на белорусском языке, я его не... Там имелось в виду, что он был самым большим налогоплательщиком «Газпром» в Беларуси, а теперь... В этом плане? Ну, так это же, опять, друзья, в Белоруссии, в тоталитарной или там нацистской России есть там условно 5 тумбочек. И формально они разделены: республиканский бюджет, местные бюджеты, там, небюджетные фонды, банки, финансовые предприятия. Но для Лукашенко не имеет никакой значения, где эти деньги. Если он захочет, например, отдать приказ Беларусь-Калию, Беларусь-Калия поделится выручкой и купит все, что будет необходимо. Поэтому тут, вот как многие часто делают такую ошибку, анализируя там ресурсы Раши, сколько России хватит денег на ведение войны. Говорю, слушайте, ну, ссылаясь на то, что там бюджет, дефицит бюджета федерального российского, говорю, слушайте, ну да, ну если дефицит есть, ну дальше что? Во-первых, еще денежный печатный станок особо не включали, да, это раз. Во-вторых, это еще банки государственные и предприятия государственные, так что заначек и ресурсов у нацистской России, к сожалению, еще много, поэтому главная ставка это не на удушение там этими пипеточными санкциями, а на то, чтобы в конце концов полноценно дали все необходимое оружие, там, дали бы там 200 F-16, ну вот это было бы гораздо эффективнее, чем принимать там 24 пакета санкций. Ну, лучше там 1000 томагавков и закончить со всеми аэродромами. Да, ну вот это из той же серии, да. Ну, это дело такое. Хорошо, час мы проговорили, спасибо большое. Все-таки у меня есть мечта, как говорить, поменьше, потому что в Ютубе, алгоритм Ютуба, ну да, коэффициент, как это называется, вылетело из головы. Ну, короче, процент того, сколько люди посмотрели до конца или какой процент видео посмотрели. Чем мы длиннее делаем видео, тем, соответственно, меньше процент, нас меньше показывает. Ну, будем до часа делать. Будем до часа делать. Да, будем до часа. Поэтому вот час у нас закончился, тем более будем встречаться каждую неделю. Вопросы, если есть, задавайте. На следующей неделе обязательно ответим. Будем по часу, но каждую неделю, а не по 1,5 часа раз в 2 недели. Таким образом, у нас за 2 недели получится больше. Вот такие вот будем арифметические. Мы тоже можем с цифрами играться. Арифметика никому еще не мешала. Не мешала. Поэтому большое спасибо, Ярослав. Спасибо тем, кто нас смотрел. Еще раз в конце напоминаю, те, кто не подписался, подписываемся, ставьте лайки, дизлайки, пишите вопросы, комментарии, спорьте между собой. В комментариях у нас такой уже клуб образовался, кто первый раз нас смотрит, у нас такой, обычно в комментариях такой клуб, можно спорить, ругаться, можно делать все, что угодно. Вежливо. Продвижение культуры спора тоже часть продвижения движения к новой цивилизации. Да, мы тут занимаемся свободой слова по Ротбарту. Ротбард же говорил, что свобода слова, это вы можете арендовать зал, и вот там и высвечивать свободу слова. Или выпускать газету, и это будет ваше свобода слова. А у нас есть YouTube-канал, и мы обеспечиваем здесь свободу слова. Так что можете высказываться. Все, на этом спасибо.